Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Оксана. Вот такое вот у нас сейчас утро обычное. Вот там вот понакупили дров. Хватит, я не знаю, надолго, наверное. У нас сейчас 10 час, наверное, утра. Да, начало 10-го. Это я. У меня муж покупал всегда вот такие вот специальные для камина. Но оно все равно каким-то, вот знаете, отдает по вкусу. Но запах какой-то был, а, скажу вам, как копоть, все равно вот не то. И я мужу сказала, говорю, давай купим вот дрова. Ну, продаются там в Walmart дрова. И вот мы как-то купили, и вот оно так классно, оно так щелкает. Но вот сейчас вот этот не щелкает, потому что, ну, видимо, не знаю, оно какое-то рыхлое. Обычно оно прям так щелкает хорошо, знаете. И запах другой совершенно в доме. И я ему говорю, все, прекращаем брать вот эти вот. Это просто уже остатки остались. И я говорю, будем закупаться дровами. Сейчас вам покажу, сколько у нас там дров с утра. Вчера привезли нам. Вот так свежо у нас. Вот. Да, очень много. Они вместе с вот этой штукой привезли. Ой, на улице, ну не знаю, градусов 12, наверное. Хорошо так. Птички поют. В общем, вот такая вот у нас теперь. Я не знаю, насколько нам хватит. На 2 зимы точно хватит. Я еще не показываю себя, я еще не собралась. Хочу пойти позавтракать. Здравствуйте. Здравствуйте. Что он тут? Моя сладюсечка. Сладюсечка. Давай я тебе вот так вот сделаю. Вот так вот. Солнышко открою тебе. Вот. Вчера тоже с Данилом разжигали вечером камин. Дрова на самом деле, конечно, не так легко разжечь. Еще зависит, наверное, от сухости дров. Насколько они просохшие. Ну, в общем, здесь будет заканчиваться, будем сюда докладывать оттуда. Вот здесь будет высыхать дровишки. Вот такое вот у нас утро. Вот у нас время. Тут такой дурдом. Мы вчера с сыном играли в морской бой. Надо убрать. А здесь у меня, видите, у меня полным ходом идет обучение. Это я себе купила, чтобы учиться наращивать. Сейчас ко мне девочки начали ходить. Они, ну, как бы, они платно, ну, кто-то там что-то, какую-то там денежку дает, а так мне вот я их беру, чтобы как делать ногти, учиться, да, на них. Вот, это тоже я себе оставила, чтобы вот эту руку приделать туда, к этому столику, и вот наращиваю. Вчера у меня была девочка, я и там ремонтировала пару ногтей, потому что у меня отслойки были. Да, вначале, как мне моя мастер сказала, не переживай, это бывает у всех. Говорит, это бывает у всех. Главное, не останавливайся, не бросай. Но мне нравится это дело, мне нравится, ничего не могу сказать. Но да, иногда думаешь, блин, ничего не получается. Ну ничего, она указала на мои ошибки, что я делала не так.
Вот. В общем, сейчас буду завтракать. Посуду вчера не мыла, ничего не мыла. Вот видите, у меня такое определенное очищение идет, все как надо, там и жарко идет этих инструментов моих, поэтому все в порядке. В этом плане я даже не беспокоюсь, что у меня не стерильные продукты. Ладно, сейчас я буду завтракать. По утрам, каждое утро я вот пью вот такой вот, как он, типа йогурта, да. Вот. Это очень хорошее средство. По утрам начинать с таких продуктов. Вот я собралась в школу английского языка. Вот так вот я выгляжу. Надела кофточку, футболку. Мне так она нравится, Том и Джерри. У нас так прохладненько, но, видите, уже в теплых штанишках. А я похудела. Я не помню, говорила вам или нет, рассказывала. Я уже просто так долго ничего не снимала. С января этого года мы с мужем сели на карнивор диету. И вот я похудела на 7 килограмм, а мой муж на 25 паунтов. Надо посчитать, сколько это. Я, может, напишу здесь, сколько это будет. Вот. Да, вообще очень много происходило за последнее время, потом вам тоже расскажу это. Вот, что-то захотелось поснимать видео. Всем привет! Уже новый день, я тогда пошла в школу и все, вчера. И, в общем, так ничего и не снимала. Сейчас я еду, мне нужно в магазин Каска купить туалетную бумагу, мясо, в общем. Возьму вас с собой, покажу, что там интересное есть. Пока я еду, решила немного рассказать вообще, куда пропали, что, чего, да. Собственно говоря, ничего так и не происходит. Нет, ну как, происходило. Я дважды была в emergency. Так получилось, что я себя очень плохо чувствовала. И кучу анализов сдала уже, успела поболеть даже пневмония. Также у меня постоянная аритмия, и я вот также к кардиологу записывалась, ходила, сдавала тест стресс и сдавала, делали УЗИ сердца. У меня, знаете, как называется, что нашли? Ой, я забыла, как она называется. Пароксизмальная аритмия, и тахикардия. Это, знаете, вот когда ни с того ни с сего сердце начинает быстро биться. Там от 120 и до 140 ударов в минуту, от 100, наверное, от 100 ударов до 140 минут в минуту. Вот. И такое, знаете, неприятное чувство, оно может длиться там от 5 минут до 3 часов, вот так вот. У тебя просто сердце выскакивает, сразу такие панические атаки, конечно, поэтому мы записались также к нервопатологу, кардиолога мы проходили, нервопатолога, делала я также МРТ головы, МРТ шеи, но МРТ дорого получилось, потому что там мерцательное проверяют и обычное. Но МРТ еще результат не знаю, но как мне нерволог, она сказала, что если будет какой-то проблемы, говорит, то я вам сразу позвоню, напишу. Вот на прошлой неделе я только аж делала перед Днем Благодарения, но ничего не пишет, не звонит, хотя мы попросили, чтобы она написала, что все нормально, там, да, или еще что-то. Надеюсь, это хорошо, что она мне не звонит. Также сдавала кучу анализов, очень много анализов я сдавала, и у меня все показатели хорошие. Единственное, что у меня было повышенный витамин В6,
И мне сказали, что его не нужно мне пить, а вот витамин D понижен. А с чем я попадала в emergency? Ну, я так предполагаю, что у меня на нервной почве все-таки, да. Какие у меня симптомы были? У меня просто резкая слабость была. Меня начало трясти. Меня жутко трясло, вот просто меня реально вот так вот колошматило. Мне становилось холодно. Я ничего не могла с собой поделать. При всем давлении в норме, температуры не было. И вот такие вот приступы у меня происходили. И, конечно, меня это пугало. И вот с этими приступами, вот это вот мы ездили дважды с мужем в emergency, да, ну, вот в эту скорую, как говорится, помощь. Они мне там вот как раз-таки первый раз нашли, что у меня пневмония односторонняя, там только начиналась. Вот, я пропила таблетки, я пропила антибиотики. И там спустя 10 дней у меня опять такая ерунда началась. Ну, а перед этим мы ходили к врачу, к обычному терапевту нашему, да, и я просто спрашивала, говорю, у меня что-то аритмия постоянная, и вот я хотела, чтобы он меня отправил к кардиологу. Вот это вот он меня отправил к кардиологу, чтобы проверить сердце, в общем. Но, как оказалось, что пневмония может давать аритмию. У меня, в принципе, всегда сердце билось быстро. Ну, не так, конечно, что вот эта вот аритмия, которую я вам сказала, название опять я забыла, это пароксизмальная. А так у меня, в принципе, всегда у меня пульс высокий, как бы в этом смысле. В общем, сдала я очень много, с меня взяли анализов всяких, понимаете, кровь. Я не знаю, сколько кровей я сдала за последние 3 месяца. И у меня все показатели хорошие. И вот поэтому я пошла к нейропатологу, потому что у меня тик нижнего века начался. И я так подумала, что все-таки это у меня на нервной почве, скорее всего. Я очень много в этом году как бы нервничала, начиная с того, что, да, когда у меня муж потерял своего сына, и как бы вот этот период, знаете, я как мама и тоже имею сына, и у них примерно такого же возраста, и вообще как бы мой любимый человек потерял ребенка, это тоже, знаете, эмоционально тяжело, конечно. И вот мне муж тоже говорил, что, ну, также я ездила в Россию первый раз после того, как я получила грин-карту. Тоже была эмоциональная такая у меня поездка. Потом, ну, вот это я приехала. Потом у меня сын летал в Россию на 3 недели в августе. Я тоже как бы переживала по этому поводу, да, потому что такое вот все неспокойное время. И как бы разлетать вот это вот. Ну, тоже мы как бы давно не были в России, поэтому я понимаю своего сына, то, что он хотел встретиться и с родными, и с друзьями. Он там тоже и на свадьбу ездил. Ну, в общем. И, видимо, у меня еще планировалась колоноскопия. Кстати, все прошло хорошо. Я очень сильно переживала за анестезию. Все прекрасно было, все прекрасно. Решила заехать в Хобби Лобби. Мне нужно кое-что здесь купить, посмотреть, по крайней мере. Мне так нравятся вот эти вот дома. У нас их полно. Но все время хочется что-то больше и больше купить, конечно. Но у нас такие, знаете, это такого плана. Ой, вот еще, гляньте, какая там Merry Christmas интересная. У нас, конечно, деревня такая хорошая на самом деле. Ой, вот еще вот деревня. $29 стоит, что ли? Ничего не помню. Да, это... Ой, это вот еще, смотрите, какая прелесть. Я тут ребят взяла. Может быть, вот этого взять. Все-таки. Я вот такое взяла. Может, такое взять.
И вот такую девочку я взяла. Эльфов не стала брать. В общем, не знаю. Это что такое? А, это снег. Ну, у нас есть он. Под деревню, под нашу. Вот это интересно, конечно, красиво такие тоже. Это... Нажать сюда надо, по-моему. Да. А, оно не работает здесь. Не работает. А вот еще такая красота есть. Но здесь побольше. Это я уже, не помню, говорила, в Walmart приехала. А в Хабби Лабе там все пусто уже. Пусто. Смотрите, какие прикольные игрушки. На елку. Прям такие интересные. Барби. Такие игрушечки. Это на маленькие. Прям интересные такие. I'll use that, and I'm definitely going to drive tomorrow. I Okay. just finished my report and turned it in. Look at this, what I take this. Yeah, I It's see. I can move, you know. See? Yeah, I understand. Okay. Взяла завтра, ну не знаю, на днях бы. Oh, we have these Also, things. I take this too. Uh-huh. I don't know, maybe it's well, it's okay, yes. Да, эти вот. Вот сюда. Прошлогодние у нас выгорели. Yeah, that's nice. I don't know where I want. All right. We will put this. Красную и зелененькую Oh, взяла. okay, so they Yeah. go on the ground. $2, why not? Put them up there, maybe? Maybe. I want over here. By the entrance. It's And like tomorrow river. I'm going to A spray river. for bugs. Or for weeds. Tomorrow? Yeah, I'm going to spray for weeds. Also, you I need, don't have anything to do tomorrow right now. honey, you need clean. What Huh? is it? Green. I know, there's a bunch of it. So, yeah, I charged the sprayer. Tomorrow I'm going to spray for Вот сюда weeds. хочу тоже как речку сделать. Понакупила там. Just a minute over here. Так. Куча лампочек. It's lights. Oh, it's for Christmas. Honey, what is name? You know. Weeds? No. Забыла, как называется. Village. Christmas Village. Oh, okay. Так, это тоже на... It's for Christmas tree. Nice. Chocolate. Toy. Chocolate toy. What is name? Tell me, please. Не знаю, шоколадные игрушки, короче. Ой, я так есть хочу, я так голодная вообще. Купила себе курицу. Сейчас покушаю, у меня муж уже поел. Может, он тоже захочет поесть эту курицу.
общем, я не показала распаковку. В общем, я купила вот такого олененка. Я его уже собрала, мы его испробовали. Он слегка двигается, не сильно, в общем. Вот. Завтра уже поставим. Далее, значит, купила такие вот шоколадки на елку. У меня такая елка, знаете, она будет конфетная, шоколадная. В этом году тоже решила такую сделать. Вот конфеты на нее. Но конфеты, как правило, мы никогда не едим эти. Не знаю, еще старые остались или нет. Далее купила вот такого Дед Мороза на нашу деревню Крисмас рождественскую. Вот такую девочку. Блин, близко вообще нифига не вижу. В телефон смотрю просто. Вот такие вот свет я купила. Это у нас будет типа речки. 4 упаковки взяла по 100 штук. Там, в общем, что еще? Ну, вот такие вот маленькие, знаете, вот такие вот маленькие тоже купила. Тоже вот разноцветные. Я когда буду менять здесь, у нас тут такой бардак, вообще ужас. Тут мы с сыном играем, я вам показывала. Буду менять вот эту композицию, да, это вот у меня была композиция на осень, скажем так. Вот, я буду убирать. Еще вот такого Дед Мороза купила. Ферреро Роше, интересно, вкусненький он там или нет? Что он почти $4 стоит. Вот, так что, в общем, будет у нас такая... Pumpkin Cake купила. Иногда хочется, знаете, такой вот нездоровой еды, скажем так. Ну, вроде как, в принципе, по-моему... я еще купила, знаете, вот такие вот. Сейчас покажу. Вот такие вот кэнди. Они тоже светятся. Будет прикольно. Вот один зеленый, один красненький я взяла. Ну и все, собственно говоря. Вот там муж еще... вот эти вот елочки взяла, которые я показывала вам. Не знаю, свет включу. Вот эти вот елочки взяла тоже на деревню, на нашу. Она у нас вот тут вот будет. Так что, в общем, будем красоту наводить. Хотела вот сюда я какой-нибудь вот этот вот, как он, кружок этот, забыла, как называется. Ну, потом что-то сегодня подумала, не. И правильно, что не купила, не знаю, не хочу. Подумаю, что в следующем году немножко другое что-то сделаю. Может, вообще камин переделаем. Хочу, мечта моя, переделать камин. Ну, а так пока подушки тоже поутаскиваю. Именно на Рождество, на вот эти вот рождественские праздники. В общем, так что у меня тут такой бардак. Я не помню, вам показывала вот эту картину. Я сама сделала. Сама нарисовала, написала. Но это по циферкам. И вот какая красота получилась, скажите. Вообще прелесть. Мне очень нравится вообще. Я потом еще одну хочу заказать. И еще кое-что хочу заказать, сделать там домик красивый такой. В общем, вот такой вот у меня сегодня вечер. Сейчас я разложила посуду в посудомойку. И помою печку. И пущу, чтобы помыл. Каждый вечер я мою здесь, ну не я, мой робот-пылесос моет полы. Знаете, на будущее, мы в ближайшем будущем будем перекрашивать кухню. Не помню, говорила опять-таки или нет, потому что я давно уже не снимала влоги. Я уже не помню, что я в последнем влоге говорила. Вот, будем белую. Она будет, знаете, такого потертого цвета. Но она будет вот такого цвета, как вот эти. Она не совсем белая, она слегка, очень слегка кремовая. И будет вот такая вот потертая. Тоже сделаем. И
Короче, задумка здесь кое-что сделать. Это я уже потом покажу, рассказывать пока не буду. Не думаю, что мы к Новому году это успеем сделать. Потому что к Новому году другие там моменты нужно доделать. Вот. И будет классно смотреться, потому что переделывать кухню — это очень больших денег будет стоить. Просто, знаете, обычную сделать я не хочу. Я хочу, чтобы она была какая-нибудь винтажная, красивая, такая, знаете, ретро-стиля. Ну, вот в данном случае ящички эти подходят. Конечно, хотелось бы много чего по-другому сделать, но ладно, как есть, так и есть. На первом месте совсем другое надо переделывать. Крышу надо переделать, перекрашивать дом. Там, короче, такие. В общем, на сегодня этот день закончен. Завтра я поеду в школу английского языка. Всем привет. Сегодня утро у нас. Меня муж вот носит. Классно. Такую вещь купил классную для розжига. Вот это вот. Оно, знаете, оно чем-то пропитано. Говорит, одну положил на 2 бруска. Говорит, вообще. И разгорелся хорошо. Ой, надо поэтовать уже сегодня. Сейчас вот это вот догорит, и муж у меня почистит. Камин. Так классно вообще. Какая прелесть. Вообще красота. Всем привет еще раз. Сегодня у нас очередной день. Я все-таки хочу сегодня попасть в Каско, в магазин. Но это такой, знаете, оптовый магазин. Ну, как бы там большими упаковками все. Я не к тому. Я к тому, что за последнее время у меня вот со всей вот этой вот ерундой очень сильно посыпались волосы. Просто, я не знаю, на расческе, когда расчесывала, было просто ужас. Количество такое. И я вот начала витамин D, витамин D пить. И, в общем, еще я вот такую вот штуку мне рассказали. Я начала ее использовать. И вы знаете, я не знаю, то ли витамин D помог, то ли вот эта штука. Но я вот уже 2-ю неделю я пользуюсь этой штукой. Там 3 пипетки надо вот на голову и растирать. И получается, она такое мятное, знаете, вечером. Вечером после 8 почему-то именно написано. Да, после 8. 2-3 вот пипетки. То есть прям растираешь, она такая, голова такая, знаете, охлаждает. И как бы такое состояние мятное такое. Ну, это, и запах такой, знаете, какой-то мятный получается. Мне иногда Бонька, среди ночи я просыпаюсь, потому что Бонька мне подушку лижет. Или волосы. Я говорю, ты что делаешь? Сразу первый день первую ночь я вообще не поняла, что она делала. Вот, так что оно, ну, в Америке оно стоит где-то $85, по-моему, такая вот небольшая бутылочка, но она хватает, по-моему, на месяц. И я читала отзывы вообще колоссальные. Я вам скажу, что, ну, просто я сейчас расчесываюсь, и мои волосы, они на месте. Да, есть, конечно, небольшое количество волос, но не так, как было до. А еще я поговорила с чатом GPT. Да, и это даже. В общем, я раньше всегда мыла голову с детским шампунем Head and Shoulders. Да. Вот. Но я понимала, что у меня очень жирная кожа головы, и я мою голову раз в 2 дня. И я понимаю, что именно, ну, он не помогает мне очистить голову все равно. Также я себе купила скраб. И вот такой вот тоже у одной девочки, блогера, вот ей порекомендовали вот такой вот, что-то здесь зеркальное как-то получается. Вот, ей порекомендовали вот такой вот, я картинку вставлю, вот такой вот шампунь. Он прям на травах, там вообще, тут даже никотиновая кислота есть, все. Ну, он тоже классный, не знаю, надеюсь, он тоже мне помогает. Просто вот чат GPT мне сказал, что вот именно мне нужен не такой прям
шампунь помягче, который ближе как детский, да, но больше очищает кожу головы, потому что, соответственно, у меня забиваются там поры, да, и, соответственно, истончается волос, в общем, и он, короче, вылазит, ну, там все вот в таком роде. Я не могу так, я не спикер такой, который может все так рассказать подробно и красиво, ну, вот насколько вот я могу, да, вот это вот рекомендую людям. Очень хорошая вещь, очень, да, дорогая, но я говорю, отзывы прочитала, тоже девочки, которые покупают именно, ну, в России вот это вот, тоже говорят, просто даже трихологи рекомендуют вот этим пользоваться. В общем, я приехала из Каста. Сейчас покажу, что я купила. Я в Каско не стала ничего снимать, там нечего было снимать. Даже елочка, если я понимаю. Сейчас я готовлю мужу стейк. Я купила стейки. Его замариновала. Вот такой вот. Такая специя. Здесь тут и соль. Блин, так плохо видно. Черный перец, красный перец, лук, чеснок, что-то еще с какое-то масло с добавлением, натуральный флауэр, экстракт паприки. Вот, и я сейчас, я делаю вот у нас вот в такой в таком аэрогриле я использую такие штуки. Вообще аэрогриль мы хотим поменять. И вот кладу сюда стейк. Я уже знаю примерно, сколько его готовить. Вообще обычно я беру стейк рибай. Но рибая не было. Я взяла Нью-Йорк стейк. Он менее жирноватый, чем рибай. Я выставляю на 400 по Цельсию градусов и на 10 минут. Потом переворачиваю. И другую сторону тоже на 10 минут. Очень вкусно на самом деле. Мясо сочное получается. С легкой прослойкой красного там. Очень вкусно. Так, что еще купила? Купила пасту зубную. Я уже коробочку выкинула. Купила вот такой вот. Это уже в другом магазине я брала. Такую вот колбасу. Это я на завтраке мужу тоже готовить. Потом беру вот такой вот бекон. Очень мне нравится. Такая прослойка. Каждое утро я себе жарю, мужу тоже. Купила, значит, фарш. Биф фарш. Забыла, прошу прощения. Сейчас скажу, что все, русский забыла. По-английски еще толком говорить не научилась, русский уже забыла. В общем, стоит, что вот этот вот почти 1 паунд, это получается 1 паунд, да, это получается 6,78. 1 паунд это 450 грамм, по-моему. Вот, что еще? Ну, также я взяла здесь, я хочу соус приготовить, лук, помидоры, помидоры я взяла на утро, лук, морковка, это петрушка, потом брокколи, перец, потом укроп, по-английски. Вот, это вот что я буду готовить. На соус взяла. Завтра мне буду готовить. Взяла еще вот такой вот, очень мне нравится, снеки. И вот такой сыр. Очень вкусно, кстати. И вот намазываешь. Ну, вот эти вот снеки, они с чесночком. Ну, и это с чесночком. Ну, короче, очень вкусно. Это я попробовала, когда мы были у сестры Тима в гостях на День Благодарения. Вот она покупала вот этот сыр, вот эти снеки. Блин, вот мы
перед тем, как еще там садились за стол вечером, да, на День Благодарения, вот в течение дня мы там покушивали вот это вот все. Вот такой вот стейк я брала, вот сейчас один из них я готовлю, но это стейк, Нью-Йорк стейк, он, видите, он не такой жирненький, рибай, он еще больше жирный, он вкуснее, ну не знаю, я, честно говоря, Нью-Йорк никогда не готовила, первый раз готовлю. Вот, стейки тут какие-то маловатые, но почему-то не было, я не знаю почему. Каска я обычно беру, и там не было. Их надо будет разложить потом, то есть, в общем, тоже в морозилку. Что еще купила? Значит, я покупаю еще вот такие вот колбаски. Вот. Вот такие колбаски. Яиц, думаю, что это прикрепилось здесь. Вот такие колбаски. На эту нарезаю. Брекфаста делаю для мужа. И вот такие вот яйца еще взяла. $7,5, по-моему, они стоят. 24 штуки. Они такие маленькие вообще. О, готовился стейк. Да, он приготовился на сторонах. Надо сейчас перевернуть. Целое приспособление. Вот. Там 10 минут подготовился. Я его переворачиваю. Очень маленькие стейки, мне не нравятся. И опять на 400. И на 10. И готовится дальше. Сейчас я вам покажу что-то еще. Что я еще купила? Я купила вот такие конфетки, мне нравятся. Взяла с черным шоколадом. Внутри вишенка. Мне очень нравятся конфеты. И купила, время от времени я себе покупала вот такую вкусняшку. Сейчас покажу вам. Вот. Клешни краба. Обожаю. Они стоят $21.38. Это за... Здесь 1 паунд. 1,70. За полкило. Мой муж идет. Я вот хочу вам показать, сколько это будет стоить. Ну, сколько это всего стоило. Допустим, у меня была Винк, Каска и в Сефей. Такие магазины у нас здесь есть в Аризоне. То есть это получилось одна закупка $104. Вот 104.4, 0,4. Потом вот в Каска у нас получилось 200.25. И вот я в Сефей брала там $29.66. Ну, примерно 300, 340, грубо говоря, да, есть. Сейчас я хочу переложить эти яйца вот в такую коробочку у меня есть. Вот эти яйца хочу убрать наверх, а вот эти вот на низ положить. Так храню я яйца, ну, в холодильнике. Я знаю, что их можно не хранить в холодильнике, но, я не знаю, мы уже привыкли. Кстати, стейк я приготовила, что-то я так и не показала, не сняла. Как он приготовился, очень, кстати, классно приготовился. Да, Банюсик? Банюсечка ты моя. Да, сладусечка моя. Сладусечка моя. Любимочка ты наша. Кстати, можно сразу заметить, когда у нас зима наступает, Оксана надевает вот такие вот тепленькие носочки. Ты моя сладкая. Ты моя сладусечка. Ты моя сладусечка. Да? Что ты? Что? Что ты хочешь? Что ты хочешь? Что ты хочешь? Вкусняшка будет только вечером. Ладно, сейчас я кое-что еще дам. Вкусняшечку еще одну. Ты моя сладусечка. На ручки просится она ко мне.
Она хочет ко мне на ручки. Вот. Возьми меня. Сейчас возьму, мое солнышко. Ой, я забыла же вам показать, что я еще купила вот это вот. Кстати, туалетную бумагу взяла. Надо постельное белье разложить. Вот это я взяла. И вот такой вот. Мы пользуемся капсулами. Я просто хочу сюда взять и переложить. Короче, я так не открою. Это надо 2 руки мне использовать. Хочу отсюда взять, переложить сюда и вот поставить потом наш ящичек. У меня вот это вот заканчивается. Вот, чуть-чуть. Может, сюда пересыпать тоже. Так сделать. Я, наверное, сейчас пересыплю сюда. Мне очень нравится. Это освежает. Очень классно пахнет. Вот, посмотрите, я достала свое любимое деревце. Прям обожаю. Оно мне так нравится. Вообще такое сказочное какое-то ощущение сразу в спальне. Надо только выставить. Я не знаю, как там выставляется. Там шнур есть у нас. Оно выставляется автоматически, в какое время оно включается. И выключается самостоятельно. Ой, такая прелесть. Мне очень нравится вообще. Такое прям козье настроение. Да, Банюсик? Банюсик? Ты моя девочка. Ты моя шлячка. Ты моя красавица. Не мой сладкий пупсик. Моя птичка в гнездышке. Пупсюшка моя. Так что да, вообще. А вот по поводу, кстати, штор вот этих, я их так и не проутюжила. Это так очень тяжело было. Я хочу их постирать и именно прогладить. Не паром пройтись, потому что паром очень тяжело. Оно не так легко делается. А вот именно прогладить утюжком. Я думаю, что будет хорошо. Это вообще классно. Прям не могу. Такое прям козье настроение. Уютное. С моим вот этим вот покрывалом. Вообще такое. Чичи моя шладюшка. Чипусечка моя. Сегодня, кстати, ничего, мы не украшали дом. У меня там муж занимался задним двором, передним, что он там делал. Говорит, все, я устал, завтра уже будем. Так что завтра будем украшать дом. Не внутри, а снаружи. Сейчас я буду зажигать камин. И вас с собой возьму. У нас есть дрова. Мне надо их положить. Так. Не знаю, какие дрова-то взять. Возьму. У меня тут колено болит. Ой, господи. Я просто хочу. Довольно достаточно. Ладно. Я вот так, наверное, сделаю. Так, теперь возьму такую штуку. Вот. Мне муж сказал, вроде как одну класть. Положим вот сюда. Я не знаю, возьму, положу две. Просто не знаю, как это работает. Вот. Ой, ну так быстро разгорается.
и ждем. Мой муж почистил камин. Ой, ну так хорошо разбирается прям вообще. Чуть-чуть в розетку. Видите? Вообще прелесть. Да, действительно, одной было бы достаточно, наверное. А, ну это пока эти горят, по-моему. Хорошо как, а? Сейчас покажу вам. Смотрите. Вон они две лежат. Да, одной достаточно вполне. Но я теперь буду знать, что одной достаточно. Вот. Прям оно очень хорошо разгорается, вам скажу. Красота. Мне очень нравится. Ну, горит прям. Очень хорошо горит. Ну, я не думала, что от одной такая прям будет у двоих. Да, это очень много. Я сейчас вот так вот сделаю. Закрою вот эту штуку. Да, я поняла. Вот такая красота у нас. На этой прекрасной ноте я хочу закончить свое видео. Бонь, посмотри сюда. Посмотри. Я надеюсь, вам понравился этот влог. Ставьте лайки. Мне будет очень приятно. И подписывайтесь на мой канал. И увидимся в скорых видео. Всем пока-пока.